Всем привет! Сегодня мы покажем, как мы спасаемся от простуды. Будем делать смесь. Редька, лимон и мед. Чистим редьку. Потом ее на терке натрем. Хвостики все отрезаем. Вытираем на терке редьку. Натерли редьку, теперь укладываем ее в банку или в какую-нибудь другую емкость. Вытираем лимон. Вот скажу. Лимон также добавляем в нашу редьку. Натертый можно нарезать. Все тщательно перемешиваем. Добавляем мед. 3 ложки. Оставляем до появления сока. Этот сок мы пьем. Очень вкусно, а главное полезно. Всем здоровья, подписывайтесь на наш канал. Всем пока.